Ну что, продолжаем. Волка среди нас. It's your pal. Это твой приятель, Бигби. Hi, Bigby. Please excuse us for just a minute. Can I talk to you in private? Yes. Да, Let's. давай. Мы начинаем. О! Кажется, у меня и правда самая маленькая квартира в Удландс. Может быть, очень может быть. Ну, кажется, по-моему, да. Так, это когда они были молодыми и свадьба у них была, да? Окей. Доверяю. Я типа потрогал, типа, не искусственно или держится. Да. И зачем ты это все делаешь, Бигби? Красивые натюрморты, могу сказать у них. Все. И все. А, люстра. Интересно, какие из нее счеты? Sorry, it's been a long night. Yeah. You know what they Да, say. знаешь, Centuries of marriage come быть with вечно centuries в of baggage. браке и имейте. Нужно Нужно сказать, ваша квартира выглядит роскошно. What do you mean by На что ты и that? намекаешь? No, really, I want to know. What are you trying to say? Она уютная. И чего у вас place you тут got here. Thanks, отлично выглядит? but that's really not why I called. Snow told me you went to her for some Снежка financial сказала, help. ты Did you end up going to the crooked man? Ты в итоге. I didn't know what else to do. We should deal with this on our own. Нам следует разобраться с этим I самостоятельно. called him here, and I want to see if he can help us out. Why Так, are you being спокойно, я like хочу this? I'm вам just помочь, trying и to do нет. what's best for us. That's all. I want to I'd like to help. help you, but I Я can't хотел do бы вам anything помочь, if you но don't tell me я what's going не on. смогу ничем. Пока. I gotta know one thing Давай я first. должен кое-что What if we рассказать. did have something to say about Что the если у нас есть What if we информация? talk and you А don't что get it? если мы And all this расскажем, comes но back ты on us. его не поймешь? We'd be risking a lot. Мы так We've можем seen what рисковать. happens when you Если cross the crook. будете честны, I don't know if it's worth it защищу. if you can't give us certain assurances. I can protect Я you. могу защитить Only вас, if you но tell me только what I need если to вы know. скажете And that мне means правду, details. детали No more и stonewalling. никаких отговоров. We aren't. Хорошо. And just tell me what's Так going расскажите on. мне, что тут произошло. Look, we're used to a Слушай, certain мы kind of привыкли lifestyle, к okay? We couldn't определенному. just give that Мы We up. never meant for it to get like Мы this. никогда It's just не that думали, что we had так nowhere else to выйдет. turn. Просто у нас And we не got in over было our другого heads. выхода. There's not a lot of work out Могу there. не так. Who would we be if Я we бы just мы lived like... были, если бы. Это кто звонит? Интересно, это кто? Привет, вы позвонили, красавица. И чудовище. Нас здесь и нет, и мы... Let me just... давай не просто. Skiing the slopes. Может, сперва закончим. Are you If gonna we get can't that? come to a phone right Взять now, эту so трубку. leave a message at the beep and we'll get back to you as soon as... What the fuck was that? Что это don't было? worry about it. Ох, не Probably беспокойся. just, Скорее всего, wrong просто number. ошиблись номер. Really? Правда? I think we're one Скажите, digit кто off это from звонил? some pizza place. Who was that? Кто это You был? know who Вы that знаете, was. кто Don't это hold out был. on me. Не скрывайте это. We've been getting horrible phone calls. Поступают ужасные It's the crooked телефонные man's звонки Trying to от людей collect. с крышей And дядьки, we aren't safe, которые even in our own home. Ага. We Ага. owe Мы должны some немного немного денег. Finally. Наконец-то. All I care about is Все, how что can I find меня the волнует, как я Who do могу I найти talk to? скрюченного Where дядюшку. do I go? С кем мне нужен? Ну-ка, скажите, пожалуйста. The Lucky Pawn. That's where I borrowed the money. Вот это. The crooked man's behind Тем that местом place. управляет. I'd overheard people talking to Раньше, Jersey about как loans люди before. с Джорджи. So Опять when Джорджи? I Так needed что тут money, происходит? Это that's where I went. I пустой... didn't know Кто what to такой? do. А, Джерси. Wait, who do you deal Где, with? с кем ты? You know, the Jersey Devil. Oh yeah, Ах, that да. slimy prick. Это
скользкие realize he was back on ублюдки, this side of the river. я и Those не... Tweedles were always going in and out. Probably А еще dropping off эти alone братья pages, waste of постоянно some там poor fate. решат. But never the crooked man. Mainly it's just В regular основном fables. туда заходят. I can see now that Я it was a понимаю, mistake. что это была I'm ошибка. not the only one who goes there, Знаешь you ли, know. I saw the woodsman's axe there just the other недавно я day. увидела там was in a топор display дровосека. О, I guess he's бачки, had hard Мэри times, too. взяла оттуда There's a lot топор. of that going around. I can't imagine he Зачем ты has a lot вообще туда of marketing пошла? skills. What the hell are you doing В hanging out любом at a place случае, like the Lucky какого Pond? черта ты вообще Sometimes туда fables пошла? sell things they brought from the homelands. Things you can't find anywhere else. You do know there's a Вы difference эти between знаете pawning something and разницу selling. между I заложителем. know that. You're buying a piece of someone Вы else's misery. платите и покупаете Money деньгами. Well, it's over now. Может, тебе все кончено. Maybe if you go Может, there, you если ты can туда пойдешь, sort ты some сможешь things все out. уладить. Guess I'll go check Думаю, out я the Lucky Pond. If проверю. I can't track down the crooked man there, Если я не смогу выследить Noise. скучную дядечку, The может, crooked man и will у come меня find получится me. Hold on, найти. Bigby, don't go there. Sounds like Подожди, you're just going to Бигби, get Judy не in trouble. ходи туда. And Похоже, ты... Так, почему? Серьезно, что? you know that butcher Ты же shop? знаешь, Cut тут off. лавка мясника. It's the place on Tubman Street. Это Same на block as the bakery in Тумборн Candlestick. Стрит. А, на какой-то улице. Well, I've been delivering Ну, я packages from there for a while. доставлю посылки. The thing is, Дело в том, что они были для скучного дядечки. I don't Что think it's ты meant in the доставал? packages. You gotta Аж understand, I тебе needed нужна work. была you эта have to работа. believe us. well, what are you? Так что ты What's going on? доставляла? Что там How does this fit такое? into the crooked Как man's это связано с operation? действием I скучного couldn't tell дядечки? you, Я не but I скажу. do know this. Но я It's the знаю only вот meat что. market in Это town that единственный doesn't carry магазин filet. мяса Sure в how much городе, в actual котором butchery goes on? не подают. How did Как you get вы involved? в этом связаны? Johann the butcher called. He had a problem with the Позвонил refrigeration. Иоганн Мясник. When I finished, it was your pal Mary who showed up to pay me. She said I was reliable. Он She сказал, liked что that. на меня можно положиться. It's the only thing I've Это been able to единственная pick работа, up. за которую я It's могу still платить. not enough. Мэри I часто don't want там Beauty to бывает. have to work, especially not where she was. It's Mary you deal Ты with? говорил Bloody Mary is с there? Мэри. No, Johann is the one Нет, who answered the packages. Иоганна была But I've единственной. seen her around Но there. я She gets under Она my им skin, you know. действовала I мне. try to avoid it, Мне не... but I don't need to tell you what she You're said. damn right you Ты, do. блин, прав. Don't need a Мне rundown on не her нужно. reputation. If Mary works out Если there, Мэри там I need to работает, look то into мне it. нужно это... I just wanted to Я просто provide for хотел Beauty, обеспечить for the kind of life she красавицу, дать deserves. ей жизнь. We shouldn't have to live like this. Scraping to get by. None of us should. Конечно. We were royalty once. We Мы were были accustomed to a certain lifestyle. знатью. All we want is to make this place feel a Мы little bit привыкли like к home. You определенному. wouldn't understand, Bigby. Думаю, нет. Да, пошел ты. No. Нет, А вы думаю, нет. So, where are И you going? куда же ты пойдешь? If this all goes Если sideways, все пойдет I'd like to know where it's наперекосяк, coming from. то я хочу... Опять выбор. Куда пойти? Лавка мясника. Ну давайте... The Lucky Pond. That's where I borrowed the money. The crooked man's behind. I'm going to the Я Lucky пойду Pond. в удачный Too залог. much going on there. to Там ignore. все слишком серьезно, I'll have a чтобы word or two with игнорировать. Jersey. you know, Мне Bigby, нужно- once you show your Знаешь, face Бигби, there, word как is going to get только out. там There may be увидят... nothing left to see if you go to the butcher shop Ну, after. блин, я Well, I хотел guess I'll find out. разберусь, короче. Не, ну лавку мясника тоже пойдем. Ну, блин, ну... Wait, I don't know what Стой, you're planning to не do знаю, when you что find ты the собираешься crooked man. сделать, But когда is ты there найдешь any way скучного you дядечку, но help можешь us out? ли ты помочь нам? What do you mean? Что ты имеешь в виду? Maybe you Может, can ты make сможешь this all сделать just так, чтобы go away. по наши долги не... Really appreciate it. What do you say? Вы хотите, Can чтобы you я help его... us out? I'll handle it. Короче, я Let that разберусь. crooked Я не bastard дам ruin any этому more скучному lives. ублюдку. Thank you, Bigby. I'm sure you'll Я do the уверен, right ты все thing. сделаешь правильно. Волнуйтесь, господи, ёшкин кот. Ну, все нормально будет.
Блин, уже 9, наверное, по-любому минуты уж пошла. Блин, наверное, опять заканчивать, да? Как